Что делать, если один палец на ноге влюбился в другой палец? Как что делать? В ЗАГС вести. Смотрите, показываю. Ну давай показывай, бо судя по тому, что он уже в обрушке, там уже все ну, потеряно, мне кажется. Первое, что вы должны сделать, это поговорить с ними. Если вы говорите до своих пальцев, то это нормально. Но если они вам начинают отвечать, то уже треба задуматься попробуй угрожать ему если он начнет плакать не ведись это манипуляции ну конечно бляха а что ты за мужик что будешь в на манипуляции ведь пальцев чешу если вы все-таки пытались поговорить по-хорошему но каким-то образом они не услышали вас попробуйте разделить их э, я сподеваюсь на то что я подумал чтобы разделить влюбленных возьмите два вот таких обычных носка а, ну слава богу, а то я же налякался, думал, сейчас будет инквизиция, я пальцы, блин. Теперь смотрите, один носок мы одеваем на левую сторону, второй на правую, таким образом, чтобы наш нарушитель остался один.